Всем привет, привет, привет. Смотрите, какой костер. Но мне кажется, что этот костер еще больше будет. Ну, я так, по крайней мере, думаю. В общем, вот, мы сейчас в огороде у нас. Смотрите, какой большой огород. Только это еще не все. Оп. Вот. Смотрите. Ну, ладно, скоро с вами попозже увидимся, когда будет больше костер. Ну, думаю, будет больше. Ну, ладно, поехали.